Здравствуйте. Вау! Это мой талисман. Я его в прошлый раз забыла, в этот раз с ним. Если меня не подводит моя память, я это красивое личико видела. Да. Скажи зрителям, как тебя зовут? Всем привет, меня зовут Муратова Ясмина. И... Тебе сколько лет? Уже 14. Было 12. Да. Мне кажется, я с первого сезона, наверное, выросла немножко в вокале, но у меня толком времени не было готовиться, так как прошлым летом я сломала себе грудную клетку. И если бы я сильнее бы сломала себе спину, я бы могла бы остаться инвалидом. Моя мама – мой наставник, моя лучшая подружка, мой учитель. Я ее очень сильно люблю. Главное не рыдать, главное не рыдать. Никогда я вспоминаю про перелом, поэтому я начинаю рыдать. Она очень переживала за меня. Целую ночь не спала, смотрела на меня. Боялась, что я могу умереть. Она лежала просто и слушала, как я дышу. Я до сих пор восстанавливаюсь, до сих пор трудно петь. Восстановление идет от 3 до 5 лет. Я готова показать то, что я выросла в вокале, готова доказать то, что я стала лучше, и надеюсь на то, что я пройду. Надеюсь, ты сегодня поразишь нас всех, что мы скажем. Вот зря мы ее не пропустили. Я тоже на это надеюсь. Да? Ну ты готова? Да. Маме поцелуй отправь, чтобы она поддержала. Давай вперед. Я не знаю, что было в первом сезоне, но сейчас ты меня поразила. Спасибо большое. Ты артист. Ты готовый артист. Ты покорять стадионы можешь. Спасибо большое. Вне зависимости от того, как сложится твоя судьба дальше, тебя ждет большой мировой успех и внимание. Браво тебе за это. Спасибо большое. Я знаю, что ты смогла бы еще лучше. Да, физически ты, безусловно, выросла, очень похорошела. По вокалу тоже выросла, очень красиво. Голосую? Ясмина?
сегодня. Во второй твоей попытке, во втором сезоне Central Asia's Got Talent, я говорю тебе «да». Спасибо большое. Мне все понравилось. Я скажу «да». Спасибо большое. Я тебе говорю «да». Спасибо большое. У тебя три «да». Спасибо большое. Ты проходишь в следующий тур. Я тебе желаю удачи. Спасибо большое. Спасибо вам всем. До свидания. Я тебя поздравляю. Видишь, все не зря, малыш. Все не зря. Ты молодец. Да. Да.